Почему этот бой так важен? Сейчас, начиная с декабря 2015 года, у нас все время какие-то годовщины по поводу этой войны, каких-то знаковых событий. И, безусловно, 32-й блокпост, потеря Углегорска и потеря Дебальцева — это для Украины такие реперные точки, на которые мы будем еще очень долго цепляться памятью. 12 числа в Подлогиново, маленькая деревня с... Две улицы 50 метров ширины, там, в принципе, остановка по размерам примерно такая же, как все село. Были отправлены подразделения 24-й и 30-й механизированной бригады, и в резерв отправили десантников 79-й бригады 1-го батальона легендарного комбата «Майка», который долгое время удерживал Донецкий аэропорт. И задача была разблокировать трассу, поскольку мы разговаривали в то время с Виктором Николаевичем Муженко, во время минских договоренностей. Постоянно россияне э, педалировали тему, что у вас 8 тысяч человек попало в дебальцевский котел, это повторение Лавайска. Э, соглашайтесь на наши условия, сдавайтесь и так далее, и так далее. И Муженко, созваниваясь с э, командным пунктом, выясняя обстановку, э, получал информацию о том, что все-таки дорога э, и сообщение с дебальцев еще не прервано. Э, очень большие сложности на основной трассе, но есть возможность э, вывозить бойцов по параллельным полевым дорогам, которые давно были накатаны, и десантники, и механизированные бригады, и танкисты, а потом и батальон Донбасс плюс 95-я бригада отвлекали внимание подлогиного российских боевиков и службистов с ДНР для того, чтобы можно было беспрепятственно вывести большинство людей из Дубальцевского котла. Правда, к сожалению, сейчас на официальном календаре Министерства обороны 18 февраля обозначено как памятная дата успешного завершения Дебальцевской операции, вывода украинских войск с территории Дебальцева на территорию континентальной Украины. Мы это обсуждать не будем, потому что у нас есть студии ребята, которые непосредственно участвовали в этом бою. Ребята, настоящие мужики, бойцы 79-й э, аэромобильной бригады, в то время один командовал ротой, второй раз, э, разведзводом. Э, вы их представите, мы их пригласим, и пусть те, кто там был, расскажут о том, как это все было.